Друзья, хочу вам показать сейчас интересный светильник. Он достаточно простой. Такая модель используется уже много лет в различных вариациях. Новая модель бренда Prezi, который осветлен от мантры. Это достаточно серьезный, хороший по качеству, прекрасный бренд. В общем, давайте посмотрим. Вот так вот он выглядит в разобранном виде. Все цоколи, чтобы они не разбились, находятся в таких обмотках. Очень хорошие соединения, гладкие углы. Смотрите, геометрия четко сходится. Головки крутятся на 360. Ставить их по-разному или одинаково. Красная альтернатива дорогим светильникам. Хороший бренд. Пескоструйное нанесение белой краски шершавенькое. Все идеально прокрашено. В общем, красота.